Всем привет! Сегодня я вам покажу, как сделать анимацию костра в Blender. Данный ролик подразумевает то, что вы уже знаете. Начальные навыки перемещения, вращения, все такое. И знаете, как бы уже знакомы с правой панелью. Так, начнем. Сначала нам нужно создать источник частиц. Нажимаем Shift, меж, плоскость. Так, переходим в режим сетки. Допустим, вот здесь вот. Так, даем ему текстуру. Делаем альфа-хэш, альфа-хэш. Убираем. Все, теперь он у нас прозрачный полностью. Но мы можем с ним еще взаимодействовать. Теперь нам нужно создать предметы частиц. То есть какие предметы у нас будут частицами. Допустим, я хочу, чтобы у меня было, ну, допустим, несколько кубиков. Не надо. Дублируем их. Допустим, этот пусть будет желтый. Этот пусть будет такой. Этот темнее. Этот пусть будет серый. Добавим еще один такой светло-серый. Все. Это мы убираем за кадр сцены. Возвращаемся к этому. Хотя, наверное, лучше... Колесико не работает. Мы могли не искать блотли. Теперь заходим в раздел частицы. Настройка частиц. Добавляем частицы. Источник. Систему частиц. Давайте, ну, допустим, желтый. Чтобы было понятней. Количество частиц на временной строке, ну, на временном промежутке сколько будет частиц. То есть вот у нас и тут выпустилось 1000 частиц до 200 кадра. У нас, конечно, 250. И нам нужно сделать так, чтобы частицы летели вверх. Как же это сделать? Физика. Так, вот скорость. Скорость мы берем 1z. То есть теперь у нас частицы будут еще лететь вверх. Но степень влияния сил. Гравитация убираем. Все, частицы у нас летят вверх, мы молодцы. Делаем время жизни, допустим, 25. Количество частиц 250. И все. И вот у нас получается уже хоть как-то это. Случайность жизни 1 пусть будет. То есть, чтобы у нас частицы какие-то долетали до конца, а какие-то нет. Давайте сделаем даже 500. 500. Так, отображение в вьюпорте. Здесь, как он? Рендеринг. Ставим объект и выбираем наш объект. Запускаем анимацию. Видим то, что у нас объект какой-то маленький. Масштаб 1. Но это слишком много. Делаем 0,2. И рандомизацию этого делаем вот так вот. Так, еще можно скорость поставить, допустим, 15. Ну, здесь нужно побаловаться. 2.5. 2.5. Это чтобы они у нас... Скорость объекта. Рандомизация. Как бы 2. Но у нас как бы тут сейчас не очень-то все и хорошо. Мы сейчас делаем свечением, допустим, 5. Включаем здесь свечение, чтобы его видеть. Включаем рендеринг.
уже это хоть что-то да показывает. С остальными частицами делаем все то же самое. Во. Допустим. Так, сделано, допустим, скорость 3. Здесь тоже 3. Объект. Выбираем объект. Так, этот объект мы сейчас, кстати, тоже нам нужно подредактировать. Чтобы объект светился без шейдера свечения, просто в излучении, где черный цвет, мы ставим тот цвет, которого у нас объект, на которого мы хотим, чтобы он светился. Так, дальше настраиваем частицы. Допустим, пусть будет 3 сотни. Нет, давайте 500, потому что у нас там было 500. Гравитация. Угу. Вот у нас видим то, что объект. Вращение объекта. Масштаб 0.2. 1. Так, это у нас желтые. Нет, это у нас 250 время. А, время жизни у нас слишком большое. Два, 1. Все то же самое мы сейчас делаем с другими частицами. Так можно сделать вообще хоть что. Объект. Допустим, это 2. Гравитация нам не нужна. 0.2. Время жизни 25. 1. Количество 200. 250. Вот такой у нас костерчик получается пока. Но без дыма это пока не то, что нам нужно. Добавляем частицы дыма. Число 300, допустим. Скорость пусть будет 3. Это 1. Объект. Допустим, вот это вот пусть будет 0.2. 1. Давайте даже 0.4, потому что у нас все-таки дым. Гравитацию мы убираем. Запускаем. Дыма слишком много. Значит, мы делаем 0.8. Сейчас мы сделаем тут, во-первых, блик мы уберем. Потому что нам блик тут не нужен. Хэш, альфа хэш. Сделаем 0.5. Во. Чтобы он оказался как дым. Можно еще поиграть с объемом. То есть добавить объем. Тогда он у нас будет... Нет, это мы тогда не будем делать.
эти блоки можно скрыть как из вьюпорта, так и из рендера. Удалять их ни в коем случае не надо, потому что частицы тогда не будут... ну, там они не будут рендериться, это во-первых. А во-вторых, как бы, ну зачем? Ну все, примерный костер уже готов. То есть, если хорошенько поработать, но это я вам постарался объяснить за 10 минут. За 10 минут, как бы, ну, я думаю, то, что получилось объяснить. Данную сцену можно будет скачать в моей группе ВКонтакте. Ссылочка есть в описании. Всем пока.